Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приедет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай нам вниз, и остави нам долги наши, як уже мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого.